Однажды олененок родился, но его мама по неизвестной причине бросила его и даже пнула. Он был очень слаб и выглядел совершенно потерянным. Человек не мог пройти мимо. Он принес его домой, чтобы согреть и дать немного молока. Каждый день человек заботился о нем, и он постепенно начал приходить в себя. Он быстро освоился и подружился с домашними питомцами, особенно с собакой. Казалось, между ними возникла особая связь. Однажды олененок повел себя очень странно. Он подошел к собаке и будто попросил ее: «Помоги мне найти мою маму». И верный друг будто все понял. Он повел людей в лес, и они шли за ним, пока не встретили ее. Настоящая мама олененка, которая все-таки вернулась. Эта встреча была невероятно трогательной. Он снова дома. Эта история – настоящее чудо. Она доказывает, что у животных тоже есть сердце, и они умеют любить и помогать друг другу. Как вам эта история? Поделитесь своими впечатлениями.